волны, чудо-волны, хрустальные, шепот волн, перекаты камней, если что на земле музыкальнее, удивительный звуков морей. Я кошечка гламур, мур-мур-мур-мур, я киса, кис-кис-кис-киса. Я кошечка гламур, мур-мур-мур-мур, я киса, кис-кис-кис-киса. Сейчас мы на примере малыша рассмотрим, как ухаживать за британскими котами. Британская кошка неприхотлива, она может жить как в условиях большого собственного дома, так и в квартире. Но у нее обязательно должно быть свое спальное место. Пока котенок маленький, берегите его от сквозняков. Электропорода тоже лучше спрятать от греха подальше. Британцы не против собственной лежанки для котов, но если у вас нет такой, то можно воспользоваться теплым одеялом или пледом, сложив его в несколько слоев. Сразу же с первого дня, как в вашем доме, появится котенок, приучайте его кладку на комнате, лучше выбирать древесный. Он лучше всего впитывает неприятные. У меня есть вкусняя конфетька. Сейчас буду кусать, а тебе не дам. Я шучу я, так и бы дерзивать. Ты просто дюська, в носик тебе. A little gambling is fun when you're with me. Russian roulette is not the same without a gun. And baby, when it's love, if it's not rough, it isn't fun. Третий год в Костроме пошел снег. Вот так вот нас заметает.